за 25 числа утром и увидел паническое настроение у всего населения Николаева. Никто не знал, что делать, куда бежать. Не было абсолютно никакого взаимодействия между органами власти и военными, военными ССБУ. И когда я ехал по улице, видел, как там жители житель дома снимает флаг и я остановился, и что Мы все уже все сдали, на следующее надо готовиться. А, я говорю, подождите, ну, Николаев, мы будем сопротивляться. так как мы увидели, какое там количество войск, ничего страшного. Когда я собрал все силової структуры, видел, что нет общего руководства. Заходя в 79-й бригаду, такая вот задача стоит. Он говорит, моя задача круговая оборона частина. Побежі на город, хто буде оборонять, тех, ну пока там. И когда я всех собрал, говорили, ребят, так не пойдет. Мы сразу распределили город по зонам, каждому была ответственность. Я собрал большое совещание, говорю, независимо, кто тут какого веры, исповедание, какого политического взгляда, мы все, все должны собраться и показать сопротивление. Если мы проиграем 100%, я знаю, что некоторые между собой люди, ругались, не ходили в чизы, тут все стали в один строй, что надо, не надо все экскаваторы выгонять за пределы города. Нас спасет только по Потом я понял, что основная проблемы, нет коммуникации, и мы создали тогда сигнал, где группы перемещения боевого Николая. Николаев. С коленом создавалась терра обороны. Кстати, это Николаево, создалась очень быстро и очень четко. Проблема была в том, что не было средств связи. Но, тем не менее, за была с СОЛОМИ, с ОТГ, с людьми. этим пользовались первое время, почему они не допускали сюда даже колонны. Мы могли даже подойти. если они устраивались в боевые порядки, нас, соответственно, уже оповещали, и артиллерия спешит их накрывала там. Ну, если бы они зашли в город, вы понимаете, что ну, это, уже, это уже было бы все. Буча, и все такое.